Всем привет! Меня зовут Арсений, и сейчас вы узнаете 10 способов, как улучшить качество своего сна. Ни для кого не секрет, что сон очень важен для организма. Именно во время сна наш организм начинает активно восстанавливаться. И сон составляет 1/3 нашей жизни. Но улучшив сон, ты не просто улучшаешь треть жизни, ты улучшаешь всю жизнь целиком. И это вполне очевидно. Каждый из нас по собственному опыту знает, что когда ты не выспишься, ты становишься сонным, вялым и невнимательным. И наоборот, когда ты хорошо выспишься, ты становишься бодрым, энергичным и жизнерадостным. Нормальный сон является одной из самых важных составляющих общего здоровья и хорошего самочувствия. Так как же нормализовать свой сон? Я расскажу о 10 способах, которые доказаны и с научной точки зрения, и проверены мной лично. Но самый главный принцип, на котором, по сути, основываются все остальные, это расслабление. Наш сон состоит из циклично сменяющихся фаз. И каждая фаза выполняет свою определенную функцию, и каждая фаза по-своему важна. Но наибольший интерес для нас представляет фаза глубокого медленного сна. Именно в этой фазе происходит регенерация клеток, восстановление иммунной системы, накопление энергии и выработка сомотропина, гормона роста. И попадание в эту фазу зависит от того, насколько ваше тело и сознание расслаблено. А сегодня большинство людей, живущие в сумасшедшем ритме больших городов, находятся в постоянном напряжении и стрессе. Их подсознание перегружено, и из-за этого не всегда попадает в глубокую фазу. А из-за этого, в свою очередь, организм не успевает восстанавливаться, в связи с чем напряжение накапливается, и так по кругу, пока это все не выльется в какие-то более серьезные проблемы со здоровьем, или с психикой. Поэтому первое и самое важное, что можно сделать для того, чтобы улучшить сон, это расслабление. Когда вы легли в кровать, просканируйте все свое тело на предмет напряжений. Пройдитесь мысленно от кончиков пальцев ног и до макушки и постарайтесь расслабить каждую клетку вашего тела. Обратите особое внимание на мышцы лица, лоб, глаза, щеки, губы, шею, плечи и так далее. Вы можете это сделать даже прямо сейчас. Вполне вероятно, вы обнаружите, что в вашем теле куча ненужного и излишнего напряжения. После этого постарайтесь расслабить ваш ум. Просто отпустите все мысли. Завтра будет новый день, а отдохнувший мозг будет гораздо эффективнее решать любые задачи. Человек постоянно нуждается в свежем воздухе. И сон не исключение, поэтому обязательно хорошо проветривайте спальню. На сквозняке, конечно, спать не надо, но форточку лучше оставить открытой. Оптимальная температура для сна 18-20 градусов. Дело в том, что во время сна температура тела падает, и в прохладе лучше вырабатывается мелатонин, так называемый гормон сна. Поэтому лучше взять одеяло потеплее, но чтобы воздух в помещении был прохладным. Это может показаться странным, но контрастный душ улучшает засыпание. Я уже несколько лет так делаю, и это реально работает. Если же вы не любите контрастные процедуры, то просто примите обычный душ. В любом случае он нормализует терморегуляцию тела, снижает напряжение и тревогу, увлажняет кожу и очищает легкие. Обеспечьте полную темноту в помещении, где вы спите. Никаких ночников и подсветок, и в особенности никаких гаджетов. Дело в том, что свет с экранов подавляет мелатонин, отвечающий за сон. Поэтому хотя бы за 30 минут до сна выключите телефон и уберите его куда подальше. И обязательно используйте функцию защиты зрения. То же самое касается слуховых раздражителей. Если по каким-то причинам тишину в спальне создать не получается, используйте беруши. Или в крайнем случае звук должен быть однородным и монотонным, типа звуки природы, шум волн и так далее. Главное, никаких резких и громких звуков. Самое лучшее средство для того, чтобы расслабиться, это, конечно, медитация. Медитация перед сном приводит мысли в порядок, расслабляет, позволяет легко заснуть без лишних блужданий ума и дает возможность выспаться за меньшее время. Я уже снимал ролик о том, как начать медитировать, обязательно зацените. Йога хорошо расслабляет мышцы, нормализует сердечный ритм, а также избавляет от навязчивых мыслей и негативных эмоций и тревог. Главное выбирать не силовые, а какие-то легкие расслабляющие асаны.
Ну или можно просто потянуться. Это чуть менее эффективно, чем предыдущие практики, но тоже дает свой эффект расслабления. Особенно важно перед сном не перегружать пищеварительную систему. Переваривание пищи – это энергозатратный процесс, и если организм будет занят им, то не сможет нормально восстановиться. Но и совсем голодным не стоит ложиться спать. За час, за два до отхода ко сну можно съесть что-нибудь легкое. Еще одна очень крутая практика – это благодарность перед сном. Дело в том, что потребительская система заставляет нас все время чего-то хотеть. И складывается впечатление, что нам вечно чего-то не хватает. Смартфона поновее, машины получше, квартиры побольше и так далее. В итоге это превращается в попытку догнать уходящий поезд. И в этой непрерывной гонке мы перестаем радоваться и получать удовольствие от того, что уже имеем. Но счастье внутри нас, и вспомнить об этом помогает благодарность. Благодарность за прожитый день, за саму жизнь, здоровье, родных и близких, за крышу над головой и так далее. Вы можете благодарить Бога, Вселенную, высшее сознание, самого себя или кого угодно. Это не важно. Важно то, что эта практика поможет вам радоваться простым вещам, любить жизнь и ценить настоящий момент. Также есть много информации о том, что очень полезно вставать рано утром. Но я поставил звездочку, так как у меня лично никак не получается затестить эту теорию. Поэтому если кто-то практикует такую штуку, поделитесь в комментариях своим опытом, работает, не работает, как оно вообще. Также пишите, что вы думаете обо всех этих принципах, может быть у вас есть какие-то свои способы улучшения сна. Надеюсь, вы узнали что-то полезное из этого видео. Если так, то жмите лайки, подписывайтесь на канал, делитесь этим видео, пусть как можно больше людей улучшат свой сон и, как следствие, жизнь. Спите крепко, друзья, будьте счастливы и всем мир. Благодарность за прожитый день, за саму жизнь, здоровье, родных и близких, за крышу над головой и так далее. Вы можете благодарить Бога, Вселенную, высшее сознание, самого себя или кого угодно. Это не важно. Важно то, что эта практика поможет вам радоваться простым вещам, любить жизнь и ценить настоящий момент.